Где-то вдали от всего спрятано маленькое королевство, в котором живут эльфы и феи. Все его обитатели очень-очень маленькие. Я эльф Бен. А я принцесса Холли. Давайте играть. Нас, подожди! Маленькое королевство Бена и Холли. Сегодняшнее приключение начинается в маленьком замке. Большой злой Барри! Кажется, я немного проголодался. Я тоже. Так хочется жареной рыбки с картошкой. У нас нет рыбы, Ваше Величество. Что? Нет рыбы? Я могу наколдовать рыбных палочек. Ням-ням, люблю рыбные палочки. Нет-нет, я хочу свежей рыбы. Свежей из озера, с картошкой. И, кстати, у папы Бена есть рыбацкая лодка. Тогда нам пора с ним встретиться. Пришла осень, пора убирать лодку на зиму, Бен. Я так рад, что Банти прослужила мне лето и осталась невредимой. А что с ней могло случиться? Ну, ее могли, например, съесть. Съесть? Да. Разве я не рассказывал тебе о рыбе по имени Большой Злой Барри? Нет. Это случилось глубокой ночью в грозу. Я плыл по озеру на любимой лодке, как вдруг... Рыба! Рыба, мистер Эльф! Что-что? Я хочу на ужин рыбу с картошкой. О! Так, может, вывезете нас на озеро порыбачить? Я как раз собирался убрать Банти на зиму. Кто это Банти? Моя лодка. Что ж, еще одна прогулка ей не повредит. Ну, кто знает, она намокнет? Мистер Эльф, я вам приказываю. Ну ладно, прошу на борт. Волшебные палочки оставьте тут. На судах эльфов магия запрещена. А вы эльфы! Прибавим ходу. Я чур буду рулить. Одну минуточку. Вы король на суше, Ваше Величество, но на этой лодке капитан я, а значит, я главный. Хорошо, капитан, пока рыбы не наловим. Холли, Бен, включайте мотор. Так точно, капитан. Ваше Величество, держите штурвал. Как скажете, капитан. О-хо, а это весело. Полный вперед, право руля. Что? Плывем вправо. Так бы сразу и сказали. В море вместо поверните вправо или влево говорят право руля, лево руля. Разве это не глупо? Будем рыбачить с кормы. А что это? Задняя часть лодки. Идемте. Рыбалка – дело непростое. У рыбака должна быть правильная наживка. И на что мы будем сегодня ловить рыбу? На сухарь. На сухарь? Да кто любит сухари? Может, нам намазать его маслом, пап? И джемом. Да, мы ничего не поймаем на черствый хлеб, старина. Капни-ка на него джема. Стоп! Я капитан, и пока вы на борту моей лодки, делайте, что я говорю. Так точно, капитан! А теперь тихо. Рыба шума не любит. Ишь, какой деловой. Как интересно! Не шумите. Теперь подождем. Мы все делаем правильно. А как же, конечно. Да ладно, дайте мне удочку. Что ж, увидите, пройдет время, прежде чем... Рыба! Я поймал рыбу! Холли, давай сачок. Теперь приготовься. Молодец, папа! Ух ты, большая! Она просто громадина, и я поймал ее. Это обычная корюшка. Наверное, это самая большая рыба в озере. Да, это малек. Но я в жизни не видел такой рыбины. Я видал и больше. Намного больше. Правда? Правда. Прошло много лет с моей первой встречи с большим злым Барри. Большой злой Барри? Кто это? Самая большая, огроменная, супергигантская рыба на всем белом свете. Да ну! Это случилось глубокой ночью в грозу. Я плыл по озеру на своей любимой лодке Хильде, когда впервые увидел большого злого Барри. Я тотчас понял, что должен поймать его. Я должен стать тем рыбаком, который принесет его домой на самый большой в истории ужин. Я испробовал несколько наживок, пока не нашел ту, что пришлась Барри по вкусу. Сыр. Сыр? Сыр. Я наживил кусок сыра на крючок, и Барри тут же проглотил его. К несчастью, он был сильнее меня и крепче, чем моя старенькая Хильда. Злой Барри
возил мою бедную лодку по всему озеру. А когда ему это надоело, он ее съел. Он съел Хильду? Какой ужас! Да, Холли. Так вы построили Банти взамен Хильды? Нет. Сначала была Дорис, потом Пегги, затем Абигейл, Фифи и Триксибель. А после них Сабрина, Вики и мисс Бубу. Барри и все съел. Я столько раз пытался поймать злого Барри, но этот противник слишком силен. Так вот куда исчезал наш сыр. И однажды я сдался. Большой злой Барри все еще где-то там, в глубинах озера. Невероятно! Я принимаю королевское решение. Мы должны поймать большого злого Барри и съесть картошку. Нет, не надо! Я не хочу лишиться еще одной лодки! Только не Банти! Да и потом на борту нет сыра! Я не беру его, ведь Барри чует сыр за километр! Даже сорт чеддер! Что ж, у нас есть кусочек в корзинке для пикника. Используем его. Сыр на борту! Скорее, выбросьте, пока не поздно! Зачем вы это сделали? Я же говорил, опасно держать сыр на борту! Хорошо, что я взял кусочек сыра Рокфор. Он и станет нашей наживкой. Нет, я не буду вам помогать. Тогда мы справимся без вас. Теперь я главный. Это мятеж! Это бунт на Банти! Мы поймаем злого Барри и съедим с картошкой. Бен, держи штурвал. Так точно, капитан. Холли, готовь сачок. Так точно. Ко мне, Барри, Барри. Барри. Ну же, Барри, где ты там? Не выходит. Сюда, Барри. Сюда, дружок. Если уж собрались поймать большого злого Барри, сделаем это по правилам. Да. Делайте то, что я скажу, и без промедления. Так точно, капитан. Эта удочка маловата для большого злого Барри. Мы возьмем вот эту. Хотите познакомиться со злым Барри? Это ваш шанс. Прекрасно. Теперь подождем, но ждать нам недолго. Смотрите! Это он! Это большой злой Барри! Что за рыба? Нам хватит ее на целый месяц. Он проглотил наживку! Включаю мотор! Полный вперед! Кажется, мы стоим на месте! Так и есть! Злой Барри тянет нас в другую сторону! Держитесь! Попался! Попался! По-моему, это вы попались, папа! Холли права! Не стоило нам пытаться поймать злого Барри! Он слишком большой! И слишком злой! Надо его отпустить! Ни за что! Ага, он сдался. Вот уж сомневаюсь. Он поедает леску. Ага, на, забирай. Я сдаюсь. Прости, что пытались тебя поймать, Барри. Не держи на нас зла, а? Он ест мою Банти! Шлюпку на воду! Покинуть корабль. Женщины, дети и короли, вперед! Бедная Банти! Всем привет! Картошка готова. А где же рыба? О, что происходит? Большой злой Барри поедает Банти. Ням, ням, ням. О, боже. Может, предложить ему картошки к Банти? Думаю, он наелся. Увы, бедная Банти. Я так ее любил. Да уж. Чем же мы будем ужинать? Я бы не отказался от рыбных палочек. С картошкой!